Девочки, всем привет! Меня зовут Татьяна. Простите меня, что очень делаю редко расклады. Совершенно нет времени и сил. Очень много работаю, очень устаю, но я всегда с вами. Давайте посмотрим на вас, что вас ждет впереди. Сначала я сигнификацию вашу посмотрю. Кто меня смотрит? Работяжки, трудяшки. Трудяшки, работяжки. Ой, девочки, насколько вы обладаете силой, вы очень сильные. И рыцарь, вы в доспехах, в латах, куете свои пентаклики. Но вы очень сильная, духовно сильная. Карта силы обозначает еще духовную силу. У вас мощь, вы очень мощная. И зарабатываете денежку сами. Да. Еще смотрю на вас, девочки разочарованы в чувствах, в любви. Очень вы горюете по разлитым кубкам. Очень горюете. Но у вас много энергии. Вы в мужских энергиях вообще выпадаете. И вы звезда. Яркая личность. Очень сильная, очень красивая, притягательная. Звезда это... Ну, представьте, звезда на небе. Недосягаемая, но такая красивая. Но такая яркая. Так что, девчонки, вот вы в таких энергиях сейчас находитесь. Рветесь в бой. Много в вас силы, много энергии сейчас. Хотите достигнуть желаемого, зарабатываете деньги. Очень яркая, очень красивая женщина, очень притягательная. Медийная, возможно, личность. Возможно, вас знают много людей. Потому что карта звезды – это карта медийности еще. В общем, вот такая вот женщина меня сейчас смотрит. Женщина, наполненная любовью, чувствами. Это на дне колоды. Давайте посмотрим. Стучит? Что стучит к вам? Все смотрим на ближайшее время. Стучит. Господи. Какие-то люди. Девочки, люди. Две женщины, один мужчина. Работа. Работа стучит. Что-то будете создавать с людьми. Мужчина будет... Они как помощники вам, девочки, как помощники. Да, смотрите, вам будут помогать в работе. Люди. Женщины, мужчины. Ну, здесь один мужчина вышел. Но мужчина такой, знаете, с холодным разумом. Очень такой, как сказать, умный. Может быть, какой-нибудь адвокат, юрист. Будет помогать в ваших делах. И еще две женщины. Одна женщина пентакливая, замужняя. И одна женщина также может быть адвокатом. Либо служить в правоохранительных органах, да. В общем, помощники у вас будут в вашей работе. Вам будет оказана помощь, и вы будете чувствовать себя, ну, императрицей, да. Императрица – это женщина, твердо стоящая на ногах, у которой есть своя империя, дом, дети, работа, у которой все стабильно в жизни. Вот они вам помогут.
Это стучит. Помощь. Да, в новый путь. Да, чтобы вы пошли в новый путь. Еще один король. В общем, будут в вашем окружении люди. И вы, когда станете императрицей, это стучит, вот, сейчас будет. Вы выберете короля Пентаклей. Еще король Пентаклей к вам придет. Денежный такой мужчина. Вот, как для меня самый лучший, например, это король Пентаклей. Потому что он заточен на семью, на зарабатывание денег. Он умеет зарабатывать. Он умеет их сохранять, он умеет обеспечивать свою семью. Это семейный человек. В общем, вот так вот, девчонки. В каком-то деле, в какой-то работе вам будет оказана помощь. У вас будет много людей, помощников. И вы обретете стабильность, уверенность в себе, стабильность. Будете твердо стоять на ногах. И мужчина к вам придет для семьи. Стабильный тоже мужчина. Но, правда, вы императрица, он король, чуть пониже рангом. Гремит. Гремит. Семья. Семья на долгое время. Десятка пентаклей. И умеренность — это на долгий период жизни. Это гремит. Новая семья, новая семья. Смерть всем манипуляциям, обманам. Все, девочки, это будет закончено в вашей жизни, гремит. И безденежье тоже уйдет. Все, этому смерть. Все, смерть на 7 мечей. Не будет в вашей жизни больше обманов, предательств, измен. Не будет. Все. На этом точка. Ждет вас, гремит. Это просто вот уже скоро. Создание семьи на долгий период жизни. Уйдет у вас все плохое. Круто вообще. Вообще круто. Просто я очень-очень рада. Очень рада. Так, и на пороге стоит. На пороге стоит. Это вот сегодня, допустим. Прям сегодня. Ну, опять же, на разочарованиях ваших в любви, опять же, смерть выпадает. Все, это закончено. Да, и короче, заканчивается совсем плохим в вашем периоде жизни. Разочарование в любви, закрытие дорог, все на этом ставится точка. Этого больше в вашей жизни не будет. Ну и вот на пороге стоит опять же поклонники ваши. Идет к вам рыцарь жезлов. Скоро будет. После каких-то препятствий в его жизни он скоро появится на вашем пороге. На пороге стоит. Да, с жезлом. Какой-то рыцарь жезлов появится на вашем пороге с кубком любви. Ну, как кубок, с чувствами и с желанием сексуальным. На пороге стоит какой-то рыцарь, да, который прошел все тяготы жизни, кучу препятствий, побитый, больной, придет на ваш порог сегодня-завтра с желанием действовать, сексуальным желанием победить. Он с этим жезлом наперевес прискачет, понимаете? Так, чем дело кончится?
чем дело кончится. Ух ты, праздником! Класс! А нет, сейчас скажу. Чем дело кончится? Девочки. Чем дело кончится? На все треугольники вышла башня разрушения. Треугольников не будет. Чем дело кончится? Взаимной любовью и созданием семьи. Опять вышла двойка кубков и десятка пентаклей. У вас будет дом, полная чаша. Дети, собаки, дом будет богатый, богатый. Вы будете жить богато и счастливо. И любовь будет в вашей жизни взаимная. Классно вообще. Слушайте, вот расклад просто волшебный. Башня на все треугольники, на все. Все, не будет треугольников в вашей жизни. Классно. Я очень довольна. Чем сердце успокоится. Королева Пентаклей. Вы будете королева Пентаклей, обеспеченная женщина. Самой собой вы успокоитесь. Новым начинанием. Императором. Главный мужчина в вашей жизни будет. Это стабильность. Мужчина стабильный. Стабильный, полон энергии, сил. Ну, такой взрослый уже мужчина. Не боящийся брать ответственность. Вы будете в достатке, в спокойствии, в стабильности. Рядом будет мужчина. И между вами будут страстные отношения. Вот так вот. Чудесный расклад сегодня. Господи, энергии просто замечательные. Подсказка от ангелов, архангелов. Сейчас я вытащу. Измените свою жизнь. Внезапное откровение, приносящее освобождение. Хватит тянуть время, не упустите возможности, открывающиеся благодаря переменам. Очень хорошая тоже карта. Ну, в общем, вот такой вот расклад. Благодарю высшие силы, благодарю карты Таро. И все-таки карта Таро — это волшебный инструмент. Волшебный инструмент. Я не знаю, как это работает, но вот сегодня все силы пришли, чтобы рассказать, что все будет хорошо. И на вашей улице будет праздник. Всех вас обнимаю. Все, пока-пока.